Велики и дивны дела Твои, Господи, в творении Твоем вереница чудес. И сам я родился, Владыка, не поздно ли, успею восславить Тебя и Твой крест. Дела Твои чудны, умом непостижимы, лишь кромку едва приоткрыл, подглядел. Не выдержит разум у немощной хижины, чуть-чуть разобрался, уже посидел. Начну ли со звездного неба дивиться, труды астронома возьму сослуживцы, галактик скопления гирляндами свисли, космической пылью присыплются мысли. Чудес и несчесть, милосердный Господь, в привычном их даже с избытком и больше. Что движет? Едва приоткрылся капот, мерцание в конце у распахнутой штольни. Великие чудные деяния Творца, как можно не видеть, что есть архитектор? Откуда берется под утро роса, и кто нам прорубит сомнения дебри? Все он, удивление руками сплеснет, прищурится, глядя на море чудес. Кто быструю птицу отправил в полет и в шубу одел все зверье, то есть шерсть? Слепцы окаянные, хуже, безумцы. На кляще трясутся слепой эволюции. Без бога срамцы с объяснением суются, с теорией Дарвина, с мусором глупости. Великие чудные дела Саваофа, условные эпитеты неприложимы. Исследуем дело в анфас или в профиль, и скажем, что милости только мы живы. Из ничего все по слову возникло, живет, расплождается, быстро стареет. От Бога по милости трезвые мысли, чудесно воскресли мы, ставшие бреньем. 7 января 2006 года.